Но я вас очень прошу, смотрите, пожалуйста, за теми адвокатами, которые на сегодняшний момент, по моим сведениям, не очень добросовестно относятся к этой позиции. Я понимаю, что они берут с вас довольно приличные деньги. Значит, вы, пожалуйста, выбирайте. И есть еще люди, которые не имеют никакого отношения к юриспруденции, ни адвокаты, ни юристы, и вообще, то есть решают, что они могут от вашего имени подавать иски, а вы им доверяете. Но, к сожалению, эти иски терпят крах. Поэтому, если вы уж решили, как говорится, идти по этой дорожке в судебных инстанциях, отставить свои права, пожалуйста, никаких проблем на этом нету, но... человека, который достаточно в этих вопросах э, компетентен, который может вам составить нормальный иск, чтобы вам не было возврата, если вы считаете, что это право. Но... Значит, у нас э, идет это решение нашего южноукраинского суда, мы должны еще оспорить в апелляционном суде. Это обязательный порядок. И до тех пор, пока мы не оспорим это в апелляционном суде, мы не можем его исполнить. Исполнение его строго так, как написано в решении суда. Как вот судья прописал, у нас, кстати, в Нижнеукраинске 6 судей, которые выносят решение, и 6 судей разные решения. Поэтому это решение суда. Тут на него никто не давить, не указывать, ничего не может. Как он решил, так он и решил. То есть мы принимаем так, как решил судья. Значит, на данный момент у нас то, что прописано в законодательном поле, мы все оплачиваем. Вы прекрасно понимаете, что Южноукраинск, он у нас один город из привилегированных городов в плане обеспечения пенсионного. То есть все вовремя, все четко, все в срок. То, что вам положено, мы стараемся оплатить. То есть нам Киев дает деньги каждый день. Мы получаем деньги после 14 часов дня. Поэтому, если у нас есть возможность дать их наперед, там, на день-два, вот на выходные мы обычно делаем, на праздничные дни, если не успеваем, если у нас деньги есть, мы даем. Если у нас денег нет, значит, мы даем каждый день, день в день, но два часа дня. То есть, если вы получаете в банке, это будет где-то часов 8-9 вечера, или же на следующий день утром вы обязательно их получаете. Или это карточка, или это э, сберегательные банки, в там на книжку. Если это почта, у нас там почти очень мало людей, осталась категория э, очень возрастных уже людей, которые не в состоянии сами, как говорится, ходить и куда-то им доставляют почтальоны то у нас таких людей немного, в основном это у нас обслуживание на банках. Из 10 тысяч пенсионеров, которые у нас на учете, но ну, там чуть-чуть не дотягиваем до 10, Значит, у нас 92% на сегодня обслуживаются люди на банковских учреждениях. Тем самым мы экономим деньги пенсионного фонда, которые очень достаются с трудом. Должна сказать, что у нас очень много задолженников, очень много неплательщиков. Если здесь сидящие в зале имеют отношение к ДП Светанок, ЮРБП, Кристина Яко, торгово-сервисный дом, домостроительный комбинат, эти деньги, а у вас много ну, тут еще работающих, только пенсионеров в конвертах, имейте в виду, что это подрыв экономики, вы сами себя в этом плане наказываете. Поэтому очень будьте бдительны. Спасибо за внимание. Вам спасибо. Один, один вопрос. Шутку так вроде, чтобы было разрение. Я так думаю, что тут те водители действительно возили бетон. Я думаю, интересный самый вопрос. Почему, коли ми йдемо оформляти пенсию, ми в я думаю, за 200 гривень бегать не заплатити. А в нас ми отримали їх 250-300, це чого всі ж оці 200, 200, менше, менше, менше. І як тепер зробити, щоб отримати скажімо, свою відсічність. Я вам я відповів на ваше питання. Е, у нас проблема, це в нас було, АТПО. Транс називається раніше воно було автотранс там і Юшенервоупротитасу те підприємство Йушанервода чи Україне українського будівництва. Ну так тоді називалося в сімдесят році. Справа в тому, що. Ну, скажімо так, в 86-му році, як тут вже так і говорилося, тоді держава вас відправляла на такі дуже важливі об'єкти, і ніхто не знав, як буде завтра, і які треба необхідні документи, так, і, і як, туди як туди. воно буде, і чи будуть люди живі, скажімо, правду, це воно дійсно так, це так, так воно і було. Тому документи не всі зберігали. Хто, е, зберіг... Свої документи вони на сьогодні залишаються. Там є табеля виходу на роботу, там є нарахування заробітної плати. Ну зрозумійте, для нас, для пенсійного, це е, документ, який посвідчує вашу там або участь, або посвідчує вашу заробітну плату. Обов'язково ми не можемо по-іншому закон так прописує, я, я не знаю, яка там заробітна плата, чи вона вас за весь період роботи на підприємстві, чи там вона чирновецька, чи ще якась. Є у нас архівні установи. Дочекайте, ну, будь ласка. Є у нас архів, наш архів. Туди стану дуже багато документів. І наш архів дякувати їм. Вони дуже акуратно в цьому плані видають документи чорнобильцям. Там і є копії табелів учота робочого часу, там і є і нарахована заробітна плата, там і є і накази на відрядження. Там дуже багато документів. Але не всі керівники, скажімо так, прямо чесно, чесно відпрацювали цю категорію. Тому звичайно бувають дуже в нас великі проблеми. А теж зрозумійте, що мені треба документ, і ні жоден суд його не підтвердить. Мені треба так, щоб було прописано в цьому документі, що це вас заробітна плата Чорнобильська, а то вас заробітна плата була просто зароблена за той період. Але на сьогодні всі йдуть на загальних підставах. вам треба заробітну плату за 5 років до 2000 року, і з року подату вихода весь період. Тому нема підстав зараз бігати, де шукати довідки, тому що йдуть загальні нарахування. Все. Я думаю, що тут є програмці, які робили на витушку. За 200 гривень тоді ні бітон. Ніхто не весев. І ніхто станціоне. Закони закон, міняються. А, а, а просто із-за того, що це. Що ж, коли я кинувся в архів, як ви кажете, 200, ну 200 гривень. Але ж це був 86 рік. 200 гривень. Це 86 гривень, а рублів. Це був 86 рік. Да. Ми отримали будь ласка я хочу у вас узнати. Раніше начислялася пенсія по тимові від зарплаті. Час, так як усі. На загальних підставах. Так, так. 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 А, застисла, мітус, а... Мені, а з, з 1 січня 2004 року тут їх всі прирівняли. Зараз, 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 будь ласка, Так, ви красиво говорите, що судіть, судіть, а чому я повинен судитися, коли є закони? Вот у меня даже он, вот, я себе вот, сейчас. Я же вам объяснила. Вот у меня есть документ. Который, какой документ? Что, что у вас в руках? Говорю. То есть я иду, то есть когда херопар меня посылает, меня не спрашивают. Я а вас не понимаю, не понимаю, ну как бы вопрос не по существу. А Но ну, я же не могу а, вам а ответить а, за то, что чего? вас я посылали. Давайте мы не будем занимать общее время, вы подойдете к нам мы посмотрим с вами конкретно. Да, Надежда Николаевна у нас четко все знает, поэтому не надо возмущаться. Это норма закона на сегодняшний день. Я его изменить не могу. Когда прибавили, да А деньги не хочет ни разу делать? Никак. Потому что я же вам объяснила вначале. Я же вам вначале сказала, что это не от хорошей жизни. Такого у нас сегодня бюджет, и мы ничего не сделаем. Да, пожалуйста. просьба такая. Значит, рекорды которые у Чернобыля остались, э, дать информацию ну, через газету. Потому что за столько лет, столько их отменяли. Что век, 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 честно, да, какие, вообще, не, век, век. не Нет, просто вообще, вы имеете вообще льготы для <связь> Чернобыльской категории, да? <связь> а, ну все. Да, пожалуйста ликвидаторы были <решит> <улыбка. решит> на рамках ликвидации ходили, раздавали курсами районную раду раздавали в пятом родстве получили приказ немедленно все документы, дела раздавайте в Николаев я доверилась ракт-передаче Николаеве там написано, например, я думаю лучше по пенсионному вопросу среди других были такие -то. Все, а там копія паспорта, все. Я лично за так бюджет, я латор за Чернобильців, їздили, їздила, їздила допомагала ліквідаторам добиватися. Так саме тут, так само й в мене з вами. У мене довідка є. Там написано в цьому зоні я два роки була, 86-й шостий сьомов. Ні, не так. А тут відкулі підірували. І що получають докадуш билося? Так що тут таке діло, давайте так. Я, ввісну, нет. Я виступала в області. Давайте робіть так. Раз вони документи, здали, значить, документи <зас> стали, значить, значить <десь>, пенсіони <і, зас> кожен соцзахисту брати документи, де хоче, а не нервірувати людей, які були там, на коло реактора, які хоч не були. Розумієте ви? Вони документи здали. Валітина Федоровна, я зрозуміла ваше питання, і ми з вами не одного разу зустрічалися, на цю тему говорили не один раз. і це Головне управління праці соціального захисту Миколаївської області, звідки ми отримали відповідь. Ми чиновники. Як нас, я завжди ображаю, що на нас так кажуть, що ми чиновники, але ми дійсно чиновники, тому що ми повинні...

я привез справку, я когда приехал в управление, это уже прошло бог знает сколько лет, я приехал в управление, мне там дали журналы такие девочки. Говорит, хочешь ищи. Я начал искать, нашел свою фамилию в мае месяце. Ну, первый месяц, что мне попался на глаза, май месяц. Я взял справку за май месяц 1987 -го года. На самом деле я находился в Чернобыле 17 марта. По 19 июля, с 87 по 89 год. То есть я больше двух лет находился в Чернобыле. А мне сейчас справку предоставили. Это по документам или это действительно? Это у меня Запись есть, у меня есть там Шабашки. справка, что с Чернобыля, когда я, я переводом, я с Чернобыля переводом шел на Южноукраинскую. А, мне там вообще справочка такой, сколько я дней, сколько, сколько я башни, Шабашки. именно в Чернобыле. Сколько я был в командировке Вопрос, Вопрос в том, что с Николаевым мне дали справку, что я находился в Чернобыле с 17 по 31 мая 87 -го года. И все. С Николаева откуда? Ну, с Николаева вот откуда сейчас вот. За... Или нет, это соцзащита. Это соцзащита, наверное. Это соцзащита. Это Это соцзащита. Бессит... Ну, это, бессит... это, это понятно. Дело в том, раз. что, скорее всего, ваши документы, то есть в ваших документах стоит такое подтверждение. Другого нет, а поэтому что вам могут дать? Вот единственное, что, я же говорю, я принес справку о среднем заработке. Когда потребовали для получения чернобыльского удостоверения с нас потребовали справки. Какой это был год? А на не А, ну я как, <laughs> еще тогда Я же <laughs> говорю, что никто тогда не знал, что будет необходимо Правда. сегодня. Поэтому так и получается. Тут что <laughs> <снова смех> а за я ее привез. Сейчас на основании вот этой справки о а среднем заработке у меня все. Николай, все на основании вот этой справки о среднем заработке. Ну, Май да, да. давайте так. Это, да. это все. Этот действительно вопрос, этот вопрос, если ты врач подошел бы, здесь мы могли бы его порешать. Конечно. Почему? Потому что сравнительные данные одного и другого пребывания Поверь, у нас уже опыт есть, как мы доказывали, что такое третья категория и все остальное присутствуют эти ребята, которые здесь, или неточные данные были заведены до того, мы даже за этих данными ездили в Чернобыльский, в архив. Давайте так, чтобы это не затягивать, потому что это все вопросы, мы подойдем к управлению трудной социальной защиты, мы запишем, и этот вопрос, как этому мы с собой рассмотрим. Чтобы не затягивать. Хорошо? Да, потому да, все да. что твой вопрос, это, в принципе, если все нормально, мне и так это сложно решается. Поверим. Есть еще один вопрос. Пожалуйста, нет. А, Кто еще, пожалуйста? пожалуйста.